Смотри, тут же еще параллельная новость относительно этих, этих поддержек, мобилизаций. В Украине минимум 6 миллионов мужчин подпадают под штрафы за необновление данных. Нардеп Асадчук об этом рассказал от фракции «Голос». Я, говорит, окончательные цифры не видел, но речь идет о том, что обновились где-то 4 миллиона 200 тысяч. Где-то такие цифры я слышал по состоянию на вчера-позавчера. При том, что подпадающих под обновление мужчин их около 11 миллионов 100 тысяч. Соответственно, несложная арифметика говорит о том, что у нас минимум 6 миллионов человек подпадают под автоматическое привлечение к административной ответственности. Вот это реальное голосование. Mm -hmm. Реальное голосование, это вот как вручение повестки на улице во время опроса, так вот реальное голосование за резерв. Половина мужиков отказывает своей лояльности этому государству. Не стране, подавляющее большинство из них патриоты Украины любят Украину, хотели бы жить в Украине. Государство, государственная система создана в Украине. Система пропаганды, система политику и так далее. И одно из главных обманов нашей пропаганды это то, что у нас интересы государства, или точь, точнее интересы правящих элит выдаются за интересы государства, а интересы государства за интересы страны. Это три разные вещи. Элиты, государство и страны. Так вот, половина мужиков сказали нет, они уже проголосовали на референдуме. Мы не хотим, мы не обновляемся. Ведь это еще не вручение повестки, это все лишь обновление данных в системе. Вот они ответили. Несмотря на штраф. Для многих эти штрафы очень большая цифра особенно для мужиков сидящих, да, по домам и не работающих и так далее. Тем не менее, что с возможностью ареста имущества, прочих репрессий, они сказали нет. Нет. Вот вам настоящий референдум. А что там рисуют про этот самый пенсионер, про 57% про этот сам про войну? Ну, а как подумайте, внуки же пойдут воевать, ваши хотелки выполнять про границы 91 -го года и усиливать мобилизацию. Так, по его мнению, я думаю, важный тоже момент, он сказал, по его мнению, соответствующий показатель нарушителей, доказательство того, что процесс обновления данных реестра военнообязанных был сделан бездарно. Если у вас в результате 6 миллионов нарушителей, 6 миллионов нарушителей, то наверняка что-то вы не так делали. А не так, это то, что вы сделали это поздно и торопливо. А разве только это, как на твой взгляд, без, признак бездарности того, что... Но сделали? это попытка, нет, это попытка, когда с больной головой на здоровую, видите ли, 6 миллионов мужиков не зарегистрировалось, потому что система неудачная. А как у неудачной системе, она действительно оставляет желать лучше, зарегистрировалась другие 6 миллионов мужиков, включая вашу покорную службу, в первый день зарегистрировалась. Да, даже как, как так получилось? Им, им без плох, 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 плохости и поздней системы не помешало? Нет, народ, это, вот это, это реальный результат референдума. вот это реальное голосование тех, кто подлежит призыву, того, хотят ли они призываться. или Пенсионеры, конечно, будут сказать, что да, 57 за усиление мобилизации, но те, кому предстоит мобилизоваться, уже проголосовали. Сколько? 60% против, получается. Ну, где-то так получается. Да, где-то где 60%. Вот вам реальный референдум.